Уважаемые друзья, на рынке появился новый инструмент для резки и натяжения бандажной ленты с храповым механизмом. До сих пор использовался традиционный инструмент вот с таким вращаемым винтом для натяжения. Учитывая конструктивные особенности данного инструмента, стоит показать, как он работает, потому что если качество в будущем не будет меняться в худшую сторону в погоне за удешевлением, то этот инструмент найдет достойное применение среди монтажников воздушных линий и линий связи. Как работает инструмент, покажем на примере установки нового изделия компании Сектор Энерго КПУ РР. Это поддерживающий зажим для промежуточных опор с интегрированным в конструкцию роликом раскаточным. Для того, чтобы установить этот кронштейн, нужно вначале замерить обхват опоры. Учитывая то, что верхний пояс должен состоять из двух витков ленты, поэтому умножаем на 2, добавляем 5 сантиметров на загиб для установки скрепки и 10 сантиметров для установки инструмента. Замерив, отрезаем рычагом для отрезания. Отрезав, одеваем скрепку. Скрепку одеваем усиками наружу ленты. Короткий конец загибаем 5 сантиметров. При этом используем пассатижи. Вот таким путем сделано все правильно. Теперь устанавливаем в кронштейне верхнее для этого монтажное отверстие ленту. Огибаем. Учитывая то, что скрепка должна стоять сзади опоры, напротив кронштейна, но для того, чтобы вам было виднее, мы здесь ее будем устанавливать. А по правилам вообще она должна устанавливаться сзади, для того, чтобы наиболее прочно фиксировать. Вручную натягиваем. Второй раз вставляем скрепку ленту, натягиваем вручную и немножко отгибаем для того, чтобы нам кронштейн остался на месте, на опоре, и могли установить инструмент. Совмещаем продольное отверстие вала, прорезь, и устанавливаем инструмент. Причем обратите внимание, чтобы лента едва выходила из вала для натяжения. И начинаем натяжение. Обращаем внимание на то, чтобы лента была параллельно, перпендикулярна телу опоры. Для этого используем молоток и натягиваем таким образом ленту. Далее загибаем в сторону скрепки инструмент, ленту, и рычагом для обрезания осуществляем отрезание ленты.
Далее готовим инструмент к дальнейшему использованию. Загибаем скрепку, усики. Вот таким образом правильно смонтирована скрепка, но обращаю еще раз внимание, что она должна находиться с этой стороны. Второй пояс монтажа кронштейна состоит из одного витка ленты, поэтому мы отмеряем необходимое количество путем замера охвата, добавляем 15 сантиметров на установку в инструмент и отрезаем и охватываем в этом месте, вставляем скрепку вручную, натягиваем, отгибаем, выравниваем, совмещаем отверстие прорезь, вставляем инструмент, едва выходит из прорези и осуществляем натяжение. Удерживая за этот рычаг, подравниваем, если необходимо, проверяем, втягивается, натянули, отгибаем в сторону скрепки и отрезаем, подготавливаем к следующей работе. Кронштейн установлен. Видели преимущество, удобство в эксплуатации. Хороший, надежный инструмент.